Так в мире много всего интересного, и как хочется раскрыть все тайны. Вот почему наше сердце стучит и стучит, и день, и ночь. Даже мотору у машины или самолета нужен перерыв. А кто заводит наше сердце, чтобы оно работало? Мама? Можно сказать и так. Действительно, не все тайны в работе нашего сердца еще раскрыты. Сердце человека начинает биться еще до того момента, как он сделает первый вдох. За одни только сутки оно делает около 100 тысяч сокращений. Сердце – это мощный биологический мотор человеческого организма, который всегда находится в движении, а его остановка уже через считанные секунды может вызвать смерть. А ты знаешь, какого размера наше сердце? У меня сердце размером с мой кулачок. Верно. Размер сердца человека не превышает его кулак, но на протяжении всей жизни этот орган непрерывно работает, обеспечивает поступление кислорода с кровью во все клетки организма. Сердце – это мешок, стенки которого состоят из мышц. Оно разделено перегородкой на две части, две квартирки. Сердечные мышцы то сжимаются, то разжимаются, при этом выталкивая кровь. А почему все-таки сердце стучит? В сердце есть специальные отверстия, через которые кровь из сердца вытекает. Они то открываются, то закрываются, как двери, а закрываются с шумом. Поэтому мы слышим стук. А теперь послушаем сердце. Кстати, чтобы не прижиматься ухом к груди своих пациентов, французский врач Рене Лаеннек изобрел стетоскоп. А мы вместо него можем использовать бумажный одноразовый стаканчик. Если прислушаться, то можно различить, что каждый удар сердца состоит из двух тонов. Тум-дум. Первый низкий и длинный возникает во время сокращения сердца, второй высокий и короткий возникает во время расслабления мышц сердца от закрытия клапанов. А вот если между этими ударами слышно что-то еще, то это врачи называют шумом в сердце и прописывают лечение. Сердце – самый важный орган, есть у каждого из нас. Как насос качает кровь каждый день и каждый час. Занимайся физкультурой, прыгай, бегай и скачи. Развивай мускулатуру, не нужны будут врачи. Так, теперь все понятно, а я еще хочу спросить. Мне очень нравится отвечать на вопросы, но задашь ты мне свой новый вопрос во время следующей беседы. Буду с нетерпением ждать.